Движение автомобиля сопровождается гулом. На входной диагностике автомобиль Renault Arcana. Пробег 111 тысяч. Ошибки по блоку управления двигателем. Блок управления коробкой передач. Запускаем. Стоим в паркинге. Поднимаем обороты. Если включить, допустим, реверс, останавливается входной вал и пропадает посторонний звук. Коробку передач демонтировали в ремонт. Это японский вариатор JF015E. В поддоне металлическая стружка, стальная и алюминиевая. За гидроблоком обнаружили такие вот металлические фрагменты. Пропиленная задняя крышка, а обнаруженные ранее фрагменты оказались частями сепаратора подшипника. Ну и много там, конечно, сопутствующего было. Вариатор мы восстановили. Тут бы и счастливый конец, но... На дорожном тесте обратили внимание на нестабильную работу двигателя на холостом ходу, подергивание в движении, количество пропусков спустя 1,5 километра дорожного теста. Требуется диагностика и последующий ремонт двигателя.